Теремок ТВ. Раз, два, три, четыре. Тима, Тома, Тима, Тома, лучшие друзья. Тима, Тома, Тима, Тома, им скучать нельзя. Летом и зимой, громче ты слепой. Тима, Тома, Тима, Тома, что-то не садится дома. Тима, Тома, Тима, Тома, не разлей вода. Тима, Тома, Тима, Тома, весело всегда. Летом и зимой, громче ты слепой. Тима, Тома, Тима, Тома, что-то не садится дома. Тима, Тома, Тима, Тома, что-то не садится дома. Да, Тима, Тома, Тима, Тома, Тима, Тома. Посуда. Слоники не любят мыть посуду. Бегемотики тоже не любят. Но надо. Покушал, помыл. Покушал, помыл. Вот такое вот правило. То... Да ну их эти правила. Может, не надо? Это же не кастрюлемоечная машина. Миленькая, хорошенькая, помой нам всю посуду. Пожалуйста. Надо бы побыстрее. Мы пойдем другим путем. Сейчас я вызову дождь, и дождик всю посуду отмоет. Хей-я-хей, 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 хей-я-хей. Не поняла. Тима, что это? Флот. У меня здесь, значит, 2-3 боевых крейсера, 5 катеров и 1 вертолетная площадка. Тома, хорошо бы еще воду найти. Тима, за мной! Пушечки, огонь! Срочно пришлите подкрепление. Нужны снаряды. Чистая. Давай на полку ставить наши корабли. Аэродром, как слышите, захожу на посадку. Ура! Ура! Снежная история.
Тима, одевайся, мы идем кататься на лыжах. Нет, Тома, я не умею. Так я тебя научу. У меня вроде и лыж-то нет. Сейчас найдем. Где-то было. Где-то было. А это что? Апча! Ага! Снеговика? Тима, нас ждут снежные вершины! Тима. А хочешь, я расскажу тебе что-нибудь смешное? Нет. А хочешь пить? У меня тут есть молоко с вареньем. Тома, отстань! Пей сама свое молоко с пенкой. А я знаю одну штуку. Называется почет слонов. Всего 200 слоников, и ты
уснул. И как их считать? Смотри, первый, второй, третий. Надоело. Если не можешь заснуть, не помогут ни слоники, ни козлики, ни бегемотики. А посчитай-ка я лучше бегемотика. Первый, второй, третий, четвертый. Скоро стану сильной и прославлюсь. Тома, а можно я тоже прославлюсь? А поросенок уже стал силачом. Говорят, его даже в цирк пригласили. Такого не может быть. Поросенок? Ничего себе! Тома, весь секрет в тренировках. Тима, я так долго могу. И я. Тома, а мы подтягиваемся или приседаем? Ой!
тобой толпой. Бег! Отличная тренировка! Не зря мы стали сильнее. Ой, смотри! Помогите! Мы будем тренироваться каждый день. И нас обязательно возьмут в цирк. И мы обязательно прославимся. Очередь прыгать на скакалке. Ну, Тома, я же бегемот, а не кролик. Если захотеть, можно стать кем угодно. Разве? Вот ты, Тома, можешь стать птичкой. Да запросто. Сейчас докажу. Но у тебя нет крыльев. Зато... Какие уши? Машем и летим! Машем и летим! Ой! Не получилось. Ну, я же говорил. Значит, я не летающая птичка, как пингвин. А, Тима, смотри, какая у меня птичья походка. Походка – это еще не все. Птички, к примеру, едят червяков. Червяков? Не могу, мне его жалко. Потому что ты слоненок, а не птичка. Есть такие птички, которые едят зернышки. Ну-ка, Тима, насыпь мне семечек. Та-дам! Перед вами зерноядная нелетающая птичка. На юг полетели. Я тоже полечу, то есть пойду пешком. Я ведь не летающая птичка. Прощай, Тима. Увидимся весной. Я буду скучать по тебе, Тома.
птичкой, как воробей или голубь. Отличная мысль, Тима. Раз я зимую здесь, нужно свить теплое гнездышко. Ну что, Тима, теперь я настоящая птичка? Нет, Тома. Настоящие птички скачут с ветки на ветку. Это проще простого! Не надо, Тома! Не бойся, Тима! Птички не падают с деревьев. Тома! Ты как, не ушиблась? Надо потренироваться. Попробую еще раз. Не надо, Тома! Ты меня убедила! Ты была настоящей птичкой! Правда? Значит, и ты, Тима, можешь скакать, как кролик. Молодец, Тима! Давай вместе! Кошелек! Вкуснятина! Ух ты! Ого! Ух, Тим, как же хочется конфет, мороженого и томатного сока тоже. А? Ой! Тома, его кто-то потерял. Ура! Теперь все мои три желания сбудутся! Ой! Тома, надо отнести кошелек в бюро находок, чтобы его вернули хозяину. Но я же его нашла. А тот, кто его потерял, сейчас, наверное, плачет. Ну и пусть плачет. Кошелек! Пропал кошелечек! Вот видишь? На, возьми, я его нашла. Кошелек. Ура! Нашелся! Ура! Ой, ух ты! И его тоже кто-то потерял. Ни за какие деньги не понесу его в бюро находок. Тома! Кошелек! Потерял кошелек! Где же он? Где же кошелечек мой? Ну где же он? Ой! На, он на земле валялся. Ура! Кошелек нашелся! Ура! Кошелек нашелся! Тима, это судьба. А, Тома, а я тут, понимаешь, кошелек где-то обронил. Вот незадача. Ой! Ух ты! Это ж мой! Вот
радость-то? Какой необычный был сегодня день. День потерянных кошельков. День найденных кошельков. Тома, большое тебе спасибо! Тима, сегодня же день исполнения желаний! Ура! Вот, угощайся. Спасибо. Ой, какая вкусняшка. Я кусочек.